тихо, тихо, тихо. Тихо. Все. Все. Все, съездили, приехали. Ой, мать моя. Хотела что, на желтый, блядь, что? Блядь. Пошел, куда ты его поднимаешь, что, блядь? Поднимаешь, куда ты нажимаешь, что за сучка там, блядь, сидит? Дима, ты видел? Дима, я когда ты заснул, да, это мамочка дорогая. Нихуя себе. Придурок, блядь, сука. Лена, тихо. Лен, тихо. Выходи. Вот бляди. Ух, ни хрена себе. Урод. Видела камера, все? Мать, боже мой, что с ним? Почему так? Почему так стало? Почему так? Бля, они на море ехали туда. Куда? Что там случилось? Да. Сказали бы. Ух ты! Есть контакт, видели? Вообще в мясо. Ну это стоим тут. Обогнал. Он что, сдурел, что ли? Ну надо же какой-нибудь, а. Ух!
Ёб твою мать, я это не видел, я же вообще напугался. А что было? Не знаю, его что-то занесло или что-то. Нихера. Нихера, еще чуть-чуть, и нам бы пиздато. Да. Хрена себе. Бабах! Ёб твою мать! Бабах! Твою мать, я, блядь. Вот, смотри, побежал, а. Блять! Пиздану. Пиздец. Давай. Он не будет уходить, я понял. Сам У виноват. меня запись на регике есть. Есть чё. Пятьсот два 33. У меня записано. Да? Охуеть. Может, спойлер у тебя стоит, она и не открывается. Офигеть! Обалдеть, что они натворили. Что это было? Ну-ка, сейчас.
very safe. At least you know the occupants are safe.